Здравствуйте! Сегодня 11 мая 2022 года, Кыргызстан, Бишкек. Opel Zafira. Вот отремонтировал. То есть ГРМ я поставил. 245 746 километров. Вот теперь с этой даты я буду менять в следующий раз. Ну и как бы вот двигатель работает. Все нормально. И вот специально сюда вот тоже написал, чтобы потом не путаться. То есть все места я почистил, датчик, ну и вот эти места, где бензин, ЭГР. Короче, одним словом, у меня она еще стояла 3 дня где-то со снятым аккумулятором, то есть ЭБУ полностью перезагрузилась. И вот, ну, говорили, не помню, то ли 2, то ли 3, ну, 3 дня, короче. Я, одним словом, обесточил эту машину. И все, вот только что поездил. Машина нормально, резвая. То есть уже не глючит. Вот перезагрузка прошла успешно. Ну и как бы ремень генератора, ГРМ. Как бы все в норме. Всем удачи в ремонте, в жизни. До свидания.